І вона скаже, я буду там приводити гімнасті. І ви мені будете платити по п'ять гривничок. Вона вже в цьому бачила собі вигоду. Вона не про вас думає. Вона думає про себе, як набити їй карман. Я доші, хто вас Коллеги, я прошу, давайте без дискуссий. Давайте, давайте выступать и слышать друг друга. Пожалуйста, следующий, кто выступает. Свободный микрофон. Вопрос уже поднимали? Ближе к микрофону лет живете, вот желтый дом у вас построен. Кто вам мешал что-то сделать на протяжении этого периода времени? Друзья, давайте без дискуссий, пожалуйста. Давайте выслушивать друг друга. Я, вопрос, а вы вот площадки, вот от желтого дома, хоть одна площадка. Никто из наших домов... Давайте, выслушайте. На протяжении Жел... Жел... Желтых никто такое не собирал. При чем тут лес? Что Как вы... ваших Это наши, наших детей. Ты девочка, говоришь, ты ботанику где учил? Переедет... Иди ботанику почитай. Да, здесь... внимание. я вас еще раз прощу. Давайте не давайте устраивать пиннинг. Друзья мои, друзья мои. Внимание, я прошу тишины. Мы уже много давали под забором. Вот там у нас видите. Давайте здесь, мы слушаем друг друга, позицию наших соседей. Кто готов? Кто-то будет еще выступать? Смотреть на то, что э, те люди, которые даже выступали по вот, каналу, там, TVI был, которые выступали в защиту леса, сейчас на этой половине сидят, ну, как бы, за деньги, не за деньги. Это совесть это их совесть, это жизнь, дальнейшая карма, это дети их. Как бы там ответим за все, поэтому это их совесть. Вопрос был такой, значит, нас сейчас пытаются перевести в плоскость, не перебивать, пожалуйста, перевести в плоскость, что стенка на стенку идет, соседи против соседей. Ребята, проблема совсем другом. Проблема в том, что незаконно, незаконно Убили деревья. И нам надо всем вместе понимать, что это самая главная проблема. Не этажи смотреть, сколько там будет.